Пенсия, мы проживаем да, и на пути, да. Да, уже, пенсии. ну, по 3000. Мы, мы пенсионеры, 3000 мы получаем, она 3, я 3. Ну, а вот это ж подсобный хозяйство. Товар, вот у нас. А покажи. 30, 40 было. Я убрал сейчас, вот, убрал буквально до я не знаю, 17, сколько? Это? 15 осталось, да? сколько. Так лежит. Какой? Смотри, Жень, не какой красавец. А где малая козочка? Маленькая, там, наверное, в этом, в сарае. Ну, а как они реагируют на эти ну, выбух по стене? Если по правде сказать, когда поначалу начиналось, они бегали, бежали сюда и все. А сейчас, видите, они бахают, они спокойны. Сейчас никто же ни на что не реагирует, ни животные, ни мы. Там, Вик в середине, ну, в общем. Так. Так и живем. Куда я? Куда я поеду? Ох тебе. Ну, ребята. Летом кашу все бурьяны. Вот Як звати? Не знаю, как назовете. А когда родилась? 5 марта. Да? Да? Скажи. Я скажи такая вот. Спала там, заховалась. Вот это ее мама. Вот это мама ее. Пида на молоко. Продадим девочку. Козочка, когда будет. То, вот. а как вы бачите это? никак. Эвакуация, не знаю, не знаю даже, не представляю. Ну, тут же тоже коров держит. но ну, если уже вдруг что, он, он, дивится. Лес, выпускаем туда коз, и они бежать у лес. Все. А вы да? А мы седаем в машину и поехали. Что Ой, это? надо вывести. Дом весь. он смотри, какой домик стоит. Соседи. Куда? Что? А вот. Он выпущен, пускал лес бежать. А ты скажи, так я... Ну, а, да. да. нет, он бомбит на крыло. Царь туда выгнали, туда у меня царь. А мы тут офицеры, в зале тут были офицеры, стояли, танки стояли. А в каком цироте? 43-й год. Я поважаю, это кто Гирша, собака Водовка, час войны, э, немцы чи россияне? Mm. Значит, так, был такой инцидент. Ну, это долго рассказывать, А то она мне бабка рассказала, что она перед войной этот дом купила. Это были такие, даже такие люди, которые купили. 39-й год она купила, за 17 тысяч купила она. Что-то за деньги были, я не знаю. А дом, дом сто лет. Сто лет был. Посольба. Ага. Ну и говорит, два полицая те, те, жители, что тут, да? Один, значит, тут работал по, по, по деревне. И он сказал, а, он же она дала деньги, 17 тысяч, говорит, все, я, я захожу в этот дом, живу, потому что я купила этот дом, короче. Ну и что, вызываете туда, в Константиновку, значит, там стояли немцы, стояли офицеры все. А тут полицай говорит, бабка, выходи из дома, выходи. Потому что все, я хозяин, значит, это мой дом, ходи, да, отдал один. И вызываете туда, в Константиновку, значит, где там плед. Заходит, значит, этот полицай, заходит бабка. Она говорит, я так вот документы, я, говорит, отдала ему деньги. А он меня выгоняет из дома. Он говорит, ты что, разворачивайся, как, даст ему, говорит, в лоб кулаком, говорит, этому полицаю. Говорит, ты что, Говорит, бабушка тебе дала, денег отдала. какой имеешь ты право, мол, выгонять ее. Все, это ее дом, все, такой инцидент был. Вот, это я слышал такое Вот бабки. Бабка, сейчас я это светофоры, переезды. Все это коробки, разводки, все Сегодня Надо переговоры вести и, и как говорится, прекратить эти действия. И Если... жить, жить, жить дружно. Что нам не хватает? Ну что такое? Ну этого надо что? столько этой Со жизни, туда-сюда туда и шо? Я не знаю, что надо уничтожить, зачем все уничтожить? Украину уничтожить, как это можно? Я, я, у меня в мозгах не, не улаживается. Мы им никакого вреда да, не делали, да. ни нам никакого вреда все, не делали. мы жили делали. нормально, все, и вдруг... И что Россия? Ну, я не знаю, что мы такие прям что, стали враги какие-то, что нас да. надо расстрелять, убить и... Ну. То вы и гадки не имели, напевно, что война начнется? Конечно, конечно. Какая гадка? Это что вы говорите? Какая гадка? Кто задумал? думал? Кто думал, что она нападет? Да. У нас это ж вот эти козы с какого года? С тринадцатого. Да, Весь лес зеленый. Речка вот бежит. Вот это все там. держится на камне. А -а -а. Вот тут как спуститься, а, -а, а После железной дороги я перешел, значит, энергетиком, я вот тут... колхоз этот, колхоз. Тут 1200 гектар у нас земли, чернозема. Ну, тут все было, конечно. Были овцы, были свиньи, были коровы. Вот там фермы стояли. -у -у -у. Да это, это не надо, это не интересно. Вот интересно. Ну вот он стоит. Расскази, так, как а как я робил? Сварил раму, вытянул двигатель и сделал такие. Четыре ведет колеса. Плух, культиватор, копалки. Вот сажалка. Так, ви... і, що, і що ви з ним можете робити? Скоро можу робити! Ну, картошку заражают, выкапывают. Чеснок куча, ось бачиш ряди, чеснок куча, ось смотри. ось чеснок культивирует, чеснок окуча, выкапывает чеснок. закапую чеснок. ось я, а, сивалка у меня, ось, вот, сивалка. Mm -hmm. да. Це саморобне все, да? Ви да, сам... да, це все, да, все делали. Китай все, купит все патент. А? Китайцы 4, купят Вот он патент. на месте поворачивает. Двигатель уже 40 лет. И он работает, работает, работает. То есть... Огород па, пашет. Пуги у меня есть. Открываем, садим картошку, копаем картошку. Вот чеснок он вчера обработал трактором. Закультивировал. А, Я скуплял, когда значит, были 90-е годы, в 90-е годы, то Запорожье, Украина, куплял их и вез сюда, разбирал на металлоза, что не надо, все остальное, значит, потом, ой, блядь, долго вам рассказывать, потом сажусь, завожу, тихо-тихо-тихо, все, Женя, все у меня установки, значит, все подъемы, все, я включаю, так как я на Запорожье еду, все, выжимаю сцепление, вот у меня газ. И все, я поехал, я сижу. Он работает. Вот час я полгектара сделаю вот так это. Что там, сажать картошку, значит будем сажать картошку. Чеснок, значит чеснок. Пахать, значит пахать. Ну, китаец не бачил такое, у него китайца такого, конечно. Ну, так это было, Китай еще сидел в одном месте, когда это уже это 20, 20 лет наверное ему, да? Больше. Как, как, больше. Я уже с тобой тут 30 живо. Ну, 30, но я сделал. 96 -го года, года. А, трактор уже был у нас. Я вот уже было был, я пришла. Лет. И я вот эту такую технику сделал. Ну, сварил. Ну, Ра... Это же до конца и там лесу. уже. Там мы трошки еще по селу пройдем. Ну, и пускай. Ну, больше...